Итак, наши дела налаживаются. Теперь съемка будет, я надеюсь, в хорошем качестве. Итак, друзья, наш 4-й ряд готов. Давай поближе, Дима. То есть видно сейчас, да, что вот у нас перекрылся этот канал и остались два воздуховода. Симметричные два воздуховода. И в дальнейшем у нас эти воздуховоды пойдут на какую-то высоту, не знаю точно, где у нас. Пока точно не знаю. То есть решим по ходу, где у нас будут отверстия, которые будут выходить в саму топку. То, что два воздуховода. И дальше тут, в общем-то, я думаю, снимем, да, вот следующий ряд, 5-й, это наш будет как бы подиум, и потом камин сузится. Так, все понятно будет, да? Так, вот смотрите, видите, там вот дальняя часть, там не так важно, да, если мы будем порядовку какую-то рисовать, там не так важно, как это место заполнять. Единственное, что поскольку вот этот кирпич где-то 66 в высоту, 67 миллиметров, а этот где-то 64, то шов у нас, если по лицу он идет 10 миллиметров, то там сразу 3 миллиметра вынимается, то есть меньше. Шов внутри у нас получается где-то миллиметров 7. Уже на этот раствор тяжеловато класть, очень тонкий получается, поэтому приходится смачивать кирпич и сверху, и снизу. Вот у нас, видите, такая вот смачивалка, то есть обычная леечка такая вот. Поскольку у этой лейки горлышко достаточно большое, вот мы придумали, видите, что подошел хорошо носик вот от герметика. Прям очень удачно он подошел. То есть смачиваем кирпич и этот, и который будем укладывать. Вот передняя часть у нас выложена, видите. То есть, начали уже закладывать внутри. Но сейчас пришло время, самое время сделать расшивку. Расшивку надо делать. В данном случае у нас шов будет заполняться декоративным раствором специальным, то есть светлого, светленьким таким, попозже покажем, естественно. Но чтобы туда как-то глубина, должна быть в этом шве где-то миллиметров 10-12, понимаете? Нам надо освободить, пока цемент не схватился еще. Есть такое понятие, да, надо сделать расшивку. То есть бывает кладка такая, наверняка знаете, по прутку. И прям там практически остается шов такой чистенький, хороший. Но мне вот глубина вот эта в 10 миллиметров шва мне не нравится. Я предпочитаю заполнять этот шов. Делать шов с небольшим прям заглублением. Буквально где-то на миллиметр, на 1,5. Вот. Так вот, для того, чтобы эту расшивку делать, есть вот такой инструмент. Это подглядел я тоже у каменщиков. Такой вот из того же прутка десятки, по которому обычно мужики кладут эти кладки. Зимой эти прутки, вот я знаю, делают даже из пластика, там из разного, потому что зимой железо, замерзает, и к нему начинает приставать этот раствор. Вот. Вот расшивка, она сделана из простого прутка, из десятки. Видите, у нее такая вот пяточка такая, да, чтобы удобно было затирать. Кстати сказать, пяточка немножко сделана потоньше, то есть если пруток десятка, то пяточка, чуть поуже где-то. Сейчас она пообтерлась. Где-то она была немножко, в общем, чуть поменьше, чтобы в шве она не застревала и ничего там, удобно было работать. Также, видите, она сделана немножко, трапецией, что ли, такой, да. Тоже удобно там, чтобы можно было повернуть вот так вот и не повредить кладку, потому что если мы туда засунем чуть лишнее движение, и можно повредить кладку, понимаете? То есть вот в виде трапеции. То есть, затирается шов. Одновременно он бывает же не везде полный. Вот как здесь, давай поближе еще. Видите, шов он такой неровный. И мы этим затиркой мы просто равняем. И пустотки сглаживаются. Шишечки все приминаются. Получается такой вот аккуратненький шов. А вот в этом месте, видите, то есть я кладу без прутка уже давно. Немножко лишнего, да, здесь раствор. Вот, видите, с другой стороны у нашей расшивочки, во-первых, остренький носик. То есть им удобно подрезать вот такое вот движение. Раз. И подрезать без особых усилий. Подрезать.
А во-вторых, этот носик у нас он тоньше гораздо. То есть он где-то сделан миллиметров 6. Потому что бывают швы. Вроде мы и кладем, да, швы одинаковые везде. А бывает вот где-то раз шов и потоньше. И туда толстой вот этой пяткой широкой уже не забраться. Вот поэтому у нас узенькая такая часть. И, конечно, вот эту расшивку в любом случае надо делать, когда раствор немножко подсох. И вот когда он будет падать, он, ну, ничего не испачкает. Видите, он сейчас уже такой вот, ну, как бы сыпучий. Естественно, он ничего нигде у нас не испачкает. Вот, если мы раньше начнем, мы обязательно где-то что-то заляпаем. Вот, хотел про эту расшивочку. Кто-то расшивку делает там шлангами разными, разной толщины. У меня еще от отца осталась расшивка, знаете, с чего? Из трубки, из медной. То есть выпуклый, чтобы шовчик был. Медная трубка также сгибается, причем полукругом. И в ней ложбинка такая. И шов получается кругленький и выпуклый. Но я так ни разу не клал. Вот мой любимый такой вот инструмент. То есть у нас шов гладкий везде и чуть утопленный. Так, ну, значит, это вот хотел я рассказать про расшивку. Да.